Привет! Подписывайся на наш телеграм-канал, ссылка в описании. Солнцепек сжигает укрепление ВСУ под Артемовском. Российские десантники уничтожили с помощью огнеметной системы укрепления ВСУ на этом направлении. ТОС-1 позволяет достать противника даже под землей, в дотах и дзотах, где порой бывает малоэффективна ствольная артиллерия. Достаточно амбразуры или даже щели в бетонированной постройке, чтобы сделать укрепление уязвимым. Специфика термобарических снарядов солнцепека такова, что после их детонации возникает заполняющее все огненное облако. Кроме того, происходит сильный скачок давления, не оставляющий шансов выжить. Площадь поражения – до 40 000 квадратных метров.